Справиться? Конечно. Ну, ваши камеры для того, чтобы... Смотрите, надо было самое громкое. Ого! Были зубами ломать арматуру. Да, арматуру зубами. Да ну нафиг, я не могу смотреть. Еще, давайте поддержим. Не получается, да? Все, мы сейчас Леху потеряем. Реанимация рядом. Давайте, раз, два, три, пошли! Машина только зубами и при помощи рук, а потом эти руки. Ой-ой-ой-ой, не надо, не надо.